Всем привет, ребята, с вами Элина, и сегодня будем играть в игру «Спаси шар». Да, я уже тут попыталась что-то поиграть, ну, понять вообще, как это играть. Ну, я, можно сказать, так поняла. Давайте посмотрим, что это быстренько такое. Ладно, я знаю, что делать. Я могу любой вот такой вот цвет выбрать, который только... Давайте возьмем оранжевый. Все. А как выйти отсюда? Вот так вот. Давайте. Все, начинаем. Нет. Фу, видели, как рядом пролетел? Читерное, знаете что? Смотрите. Они с разных сторон летят. Ладно, давайте еще раз продолжаем. Это сейчас было опасно. Ой. Кстати, я играю в телефон. Все. А почему вызов? А чё вызов-то? Тут странно то, что они сейчас долго летели. Это легко. Все, шарики, улетите. Вот сейчас было опасно. Уходи. Шарик лопнули, я почти. Давайте продолжим. Опять Танёк. Как ты слышишь мой голос, руки, да? Да, у меня ужасный голос. Так. Ай, опять вот, ребята, вот опять и опять. Туф. Нет, ушел. Мой мячик. Ой, мячик, говорю. Мой шарик. Сейчас чихну, нос зачесался. Сейчас чихну, нос зачесался. Офигеть. Ну это сложно, ребята, вот что я хочу сказать. Я домой. Нет, не надо, спасибо. И туф. Сейчас куда-то оттуда квадрат представьте. А что тут делать-то? Наверное, тут ничего не надо было делать, да. Но я стопанула. Сейчас. Угу. Раз, два. Тудыщ! Иди отсюда. Читерка. Читерка не сработала, ребята. Нет. Фу, я так испугалась. Да тут как вообще, ребята? Там такие маленькие шарики. Теперь понятно, почему их так много было, когда они падали. Ёшкин Матрёшкин. Таня Волкова, свали отсюда. Играем. Куда я шарик дела свой? Иди сюда.
Нет, нет. Вот сейчас, если честно сказать, у меня лагало. Прикольная игрушка, прикольная, но немножко сложная. Уфа. Мой самый большой рекорд это 241. Запомните. Зеваю. Если бы сейчас вот этот вот маленький шарик тронул бы мой. Что? Нет, спасибо, не хочу. Когда слышишь мой голос в трубке домофона, и как я объяснить, что между нами... У меня новый рекорд. Туф, ушли! Я наоборот. А тут вообще есть конец. 15-я попытка, там прям пишется какая попытка. Я, наверное, в эту игру не буду, ребят, играть. Если кому-то она нравится, то да. А так, я пока... Напишите в комментариях, она вообще вам нравится. Что? Это типа птичек, что ли? Птичка, прощай, птичка, прощай. Я птичке крыло сломала. А может, нет. Я птичке там крыло сломала. О, такой фиолетовый. А как тут быть? Вот так вот? Вот так вот? Что ли? Я не знаю. Нет. Ем, туф, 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 туф. Дайте моему шарику. Давайте прочитаем. Мне попадет, слышишь мой голос, мама. Как я объяснить то, что между нами? Почему я зеваю? У меня спать хочу. Если кто-то не понял, я сказала, я спать хочу. Все, я побила свой рекорд окончательно. Вот у меня одноклассник в эту игру играл, я такая думаю, а что здесь сложного, а что здесь? И вот решила попытаться. Теперь я понимаю. Нет! Ушлите! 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 Поняли? Вы должны уйти! Ушлите, сказала. Это сложно! У меня рекорд 626. Можно похлопать. Там что-то должно открыться у меня. Шариком. У меня открылся новый. И вот такой. Я взяла вот такой вот. Вот так вот. А этот когда откроется? Играть 50 раз. Ну, я согласна. Играть 50 раз. Вот сколько я уже раз сыграла. Сейчас потом посмотрю, когда шарик лопнет. Умру, хотела сказать. Угу. Все. Погнала все и всех. Сейчас надо ровно. Туда! Нет, не буду продолжать. Я играю. Опять зеваю. Опять, ребят, зеваю. И, кстати, кто на меня подписывается, я подписываюсь на них, сразу говорю. Ну, конечно, не сразу, но сказала. Я играю, ребят, 18 раз, а надо 50. Тогда разблокируется новый шарик. Я тоже хочу. Блин, я думала, он
стоять будет. Это мне сообщение приходит, если вы слышите. Но я видео все равно буду смотреть, так что, наверное, вы слышите. А, наверное, и нет. Вон, крестик летит. А кто знает, это крестик или нет? А вдруг это X? То, что я не комментировала, я зевала. Можно назвать ролик с зеванием. Да, или типа как-то так. Улетай, я птичкам крылья ломаю. Я не живодер, не подумайте. Я цокаю, там, я цокаю. Еще хочу вызов. Туф, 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 туфта. Ню, ню. Ой, ой, у меня просто кошечка есть. Я прям все гляжу. О, Анфиса Ибадова. Я свою ковку люблю. Ковку. Раз, два, туфта, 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 туфта. Я просто придумала слово туфта и начинала просто ее сейчас говорить. Ребят, кто хочет новые видео, давайте наберем под этим видео, не знаю сколько, но наберем. Надеюсь. Короче, просто. Да и все. Сниму, если вы хотите, какое-нибудь видео. Еще одно. Не про спасти шарик, а про что-нибудь другое. Я прошла. Завершено. Теперь мы будем проходить второй по третий. Да. Странно. Вот к этому я не была готова, честно говорю. И я прошла второй уровень. Прикольно девочки придумали. Но я это полностью не буду смотреть. Девочки, если вы это смотрите, вы молодцы. А вот это, ребят, уже было сложно. Вот что я хочу вам сказать. Ну, я вернусь домой. Ничего не разблокировалось. Ладно, ребят. Всем большое спасибо, то, что вы смотрели меня. И вы мои иллиносики. Так что всем до скорой встречи и всем бай-бай. Я вас люблю.